Протопить камин и сутки наслаждаться теплом. Возможно ли это? К сожалению, камины не являются основным источником отопления. Доброе утро, меня зовут Дмитрий Военков. Сегодня мы расскажем про аккумуляционные печи-камины. Дело не только в конструкции. Тепло помогает хранить особый скандинавский камень – талькомагнезит. Горшочный камень – его народное название в Скандинавии. Печь из этого материала имеет теплоемкость в 2,5 раза выше, чем у обычного кирпича. А высокая теплопроводность обеспечит быстрый нагрев комнаты сразу, как только в топке запляшет огонь. Теплоаккумулирующие печи достаточно много весят. После 3-4 часов топки печь весом до тонны будет отдавать тепло 24 часа, а такая печь весом 2,5 тонны позволит отдавать тепло 48 часов. Преимущество таких печей в том, что ими можно не только отапливать помещение, в них можно еще и готовить. Здесь мы имеем полноценную русскую печь, пирожки в ней получатся прямо как у бабушки. Для того, чтобы приготовить еду, достаточно разжечь топку или положить их прямо в духовку. Здесь они сгорают, и потом прекрасно готовится пища. Лишние угли и остатки дров можно убрать в специальный люк. Поверьте, это очень удобно. Еще одно преимущество таких топок в том, что они обогревают помещение не за счет конвекционного эффекта, как обычные камины, а благодаря лучистому теплу. В этом случае в помещении воздух не пересушен, а тепло мягкое и приятное. Благодаря уникальным свойствам талькомагнезита вы получаете русскую печь, в которой легко готовить, а также сможете быстро и эффективно обогреть дом и наслаждаться теплом 48 часов.